Друзья, добрый день. Значит, с чего начнем? Вот гранитную полочку сделал. Вот все четко подгонял, все красиво. Шов одинаково. Вот как видно. Все четко. Значит, здесь коптильная, так скажем, как духовка. Вот. Здесь тоже вот полочку готовили, еще не подгонял. То есть нужно еще установить. Чуть-чуть придется подтачивать. И зайдет тогда. А так плотно. Вот. Сильно плотно. Нужно чуть-чуть подтачивать. Значит, издалека вид. Так, значит, вот такая красота. Такая красота. Значит, тут в середине мангал, где шашлык жарить. Тут шулюм, можно варить уху, жарить, что-нибудь готовить. Вот. Здесь столешница огромная, гранит, тоже все это гранит. Вот. Красивый гранит, индийский камень. Это индийский. Значит, буду установить. Конечный результат вам покажу. Уже раствор готово. Вот. Начинаем работу. Всем удачного просмотра. Если кому понравится видео, можете лайк ставить. А кому нет, как хотите. Кто смотрит мой канал, подписывайтесь. Всем удачи.